стук амортизатора. Значит, на подъемнике никаких стуков нету, сайлентблоки исправные, подшипники исправные, люфтов нету, стойка стабилизатора хорошая, а стук на неровностях, на стыках асфальта, на гладком практически асфальте очень сильно досаждает. На подъемнике нифига, только так, когда машина стоит. Или за пружину подергать влево-вправо, или за колесо. Ну и собственно виновница. Стойка, каяба. Вот так вот она стучит. Если здесь пальцами зажимать, то здесь люфта нет. Люфт происходит где-то в этой вот, где-то вот в этой части.